Поездка, да. А как ты, Майка, захочешь там телефон? Там скорые. Как у тебя телефон? Вон пожарные ездят, а вон самолет. Ну ладно, живые то хорошо, да? Не говорите, ребятки. Все, режим выключать могу. Да ну нафиг, телефон тебе, блин. Живо. Ну, что это, он не может подняться. Произошла авария Симферополя. Чей телефон? Чья телефон здесь? Айфон. Вот он. Алло, мам. А, все плохо? Идите, пожалуйста, подальше. Пожалуйста, отойдите. Все нормально, все нормально. Я сильно кукурузное поле, все живо. Я что?